Долучаємо до нашого ефіру Гарі Каспарова, це голова ініціативи Renew Democracy. Гарі, вітаємо вас. Добрий вечір. Пане Гарі. На вашу думку, чому саме зараз Кремль заговорив про готовність до переговорів? Який сигнал намагається таким чином надіслати, або, або що. я бы воспринимал это как очередной шанс замутить воду и попытаться как бы усилить свои позиции на западе никакого перемирия настоящего кремль не хочет война будет продолжаться пока у путина есть ресурсы это трагическая правда все действия российской власти указывают на то что экономика перестраивается под войну а мобилизация продолжается. Вся ресурсная база э, выстраивается под это. И пропаганда. Пропаганда очень важная. Тоже работает на войну. А проблема сейчас для Путина, что такое ощущение, а, что Европа и Америка все-таки устали от этих бесконечных разговоров. И он пытается, мне кажется, сейчас как-то а, а, сгладить впечатление от своих разговоров с Трампом и Макроном, а, которые сейчас приводят к тому, что и Франция, и Америка а, будут вводить новые санкции. Причем эти санкции могут оказаться гораздо более болезненными, чем то, что было до сих пор. И, видимо, Путин пытается как-то остановить этот процесс, потому что если санкции будут приняты в том виде, в каком они сейчас представлены в американском а, Сенате, то это может серьезно подорвать способность Путина вести войну. Угу. Пане Гаррі, Сергій Лавров нещодавно в інтерв'ю угорській газеті озвучив там чергові ультимативні вимоги. Так? Як ви вважаєте, насправді він до кого апелює загалом від Кремлю у цих заявах? До України чи радше до Заходу? Зокрема, до Дональда Трампа? Вот все, що говорит Лавров є кажеться, вот, ну это, это такой шум. Просто вот задача Лаврова. минимизировать риски для путинского, путинской войны. Я просто вот считаю, что надо отделять реальные события от того, что говорит Лавров, того, что говорит российская так называемая дипломатия, потому что они обслуживают войну. И пока у них получалось не так плохо, потому что Трамп был очень как бы открыт для вот этих всех разговоров, но на сегодняшний день мне кажется, что это эта пропаганда перестает вот дипломатическая перестает работать, но мне даже кажется странным обсуждать серьезно то, что говорит Лавров, потому что повторяю, это не дипломатия, это прикрытие а, путинских планов по а, ликвидации Украины, потому что никаких изменений в позиции Путина из, изначальной А тому, що Україна должна бути ликвидирована як государство, а ні, угу. пане Каспаров, ми вже трошки торкнулися з теми санкцій. Зараз ми трошки розповімо більше про це і обговоримо далі. До більшого санкційного тиску на російський нафтовий сектор закликав колишній радник президента США з НАЦБЕЗПЕКИ Джей Саліван. Про це він сказав в ексклюзивному інтерв'ю Суспільному. Він додав, що крім... Цього треба унеможливити обхід санкцій європейськими компаніями. Послухаємо. Можна запровадити більше санкцій, які б тиснули на нафтовий сектор Росії, враховуючи сьогоднішню ціну та обсяг пропозиції на ринку. І саме це має зробити адміністрація Трампа. І я думаю, що якби вони це зробили, вони б безпосередньо вдарили по державних доходах, які наповнюють російську скарбницю, що живить цю військову машину. Ми залишили цей досвід адміністрації Трампа. і Я хотів би, щоб вони це зробили. І я думаю, що це мало б велике значення, якби вони це реалізували. Інша річ, яка на мою думку дуже б допомогла, це якби Европа боролася із зухиленням від санкцій, якими досі займаються багато європейських компаній. Ну і водночас сенатор республіканець Лінсі Грем очікує, що сенат розгляне законопроект, який передбачає 500% мита проти країн, які купують в Росії нафту, і тим самим фінансують її воєнну машину. Про це він написав на своїй сторінці в соцмережі. Ікс сенатор заявив, що Україна погодилася на припинення вогню і на всі пропозиції про зустріч однак, Путін. Продовжую ігнорувати мирні ініціативи, тому цитую: настав час дати президенту Трампу більше інструментів для завершення війни. Кінець цитати. Отже, пане Каспаров, тут е два моменти: є санкції. Проти Росії безпосередньо. А є законопроект Лінці Грема про 500% мита проти третіх країн, які купують нафту, і що посередковано може також вдарити по Росії. Чи ви бачите зараз готовність Дональда Трампа підтримати цю ініціативу і, скажімо так, увійти в цей санкційний процес? Ну, Во-первых, коли ми слухаємо Джейка Саліван, надо пам'ятати, що он 4 года был советником национальной безопасности у Байдена и во многом это его вина, что война так затянулась, потому что Салливан был проводником курса на как бы постепенное как бы сворачивание войны, то есть именно именно администрация Байдена как бы была фактически виновником того, что Украина не получила Необходимого количества оружия для того, чтобы а, нанести решающее поражение путинской армии в 2022 или 2023 году, то есть, вот эта по политика постепенных санкций, переговорного процесса, это все идет оттуда. Ну, хорошо, что сейчас Сарвин призывает к санкциям. А, а что касается того законопроекта, который представил сенатор Грамм, это очень важный законопроект, потому что для а, м -м, того, чтобы подорвать финансовую базу Путина, нужны не только санкции против России, нужны санкции против тех, кто покупает в обход санкции российскую нефть. Это, на самом деле, очень серьезный удар может быть. Вот, надо просто помнить, что Европа приняла 17 пакетов санкций. 17! А, и все равно война продолжается, у Путина есть деньги. Это означает, что, в общем-то, все делали постепенно. То есть этот процесс никогда не был нацелен на то, чтобы полностью лишить путинскую военную машину денег. Только сейчас, мне кажется, вот сейчас Запад приближается к пониманию того, что эта война не окончится, пока Путин не будет разгромлен. То есть, наконец, мы можем услышать в ближайшем будущем, можем, не обязательно, но к этому все идет, что Украина должна победить в этой войне, Россия проиграть. Вот эти, этой простой формулы до сих пор не было озвучено. Украина должна победить, Россия должна проиграть. Вот как только это станет Політики Запада офіційно признаний, то тоді можна не сумніватися, що інструментів для нанесення Путину пораження як економічних, так і воєнних на западі вистачає. Пане Гарі, я от хочу у контексті інструментів, про які ви згадали, і повернутися до переговорного треку до до тих переговорів, та які очікується можливий третій раунд. На вашу думку, сполучені штати можуть відмовитися від такого формату. Побачивши, що вони не приносять практичних результатів з російського боку, що Росія не йде на поступки, і ніякими переговорами там ну не видніється, ну здесь надо поняти, що ці переговори они для американців, для адміністрація Трампа це теж політична игра, тому що адміністрація Трампа. совсем не едино в вопросе применения санкций и, и поддержки Украины. И довольно большое количество сторонников Трампа считают, что в этой войне надо вообще занимать нейтралитет и прекратить этим заниматься. Переговоры, которые ни к чему не приводят, на самом деле дают больше аргументов тем, кто говорит, что Украине надо помогать. То есть вот а, фактически все попытки Трампа предложить Путину какой-то выгодный, по мнению Трампа, мир, а, а, они провалились и а, тем самым э, изменили баланс в администрации Трампа. То, что сейчас Трамп меняет свою позицию, связано не с тем, что он стал по-другому относиться к Путину, а с тем, что внутри его администрации и вообще внутри его базы поддержки республиканской партии наметились серьезные перемены. Последнюю буквально неделю, вот после этих зверских бомбежек Киева, Харькова, Одессы, э, настроения поменялись. Я внимательно слежу за. Как бы за температурой в социальных медиа американских, и видно, что Трамп, ну, Трампа нет выхода, он должен делать какие-то жесты в пользу Украины. Переговорный процесс это, это фикция, на самом деле. Я повторяю, Путин хочет использовать его для того, чтобы снизить как бы, напряжение. А для администрации Трампа это просто возможность показывать, что они пытаются что-то делать. Ничего не получается. И это означает, что Украина будет получать больше оружия и, соответственно, будет больше возможностей для того, чтобы нанести Путину военное поражение. Mm -hmm. Я повторяю: главное, чтобы Запад наконец озвучил формулу: война кончится, когда Украина победит, а Россия проиграет. Очень важно добавить вторую часть. Россия должна проиграть войну. Вот это для многих западных политиков сказать страшно. Но пока это не будет сказано, А конца не видно. Ну головне, щоб точку неповернення не перейшли. Чи бачите ви, що все ж таки, точніше, ви сказали, що ви бачите, що Захід рухається в цьому напрямку, щоб сказати, що Росія має програти або Україна перемогти. За якими ознаками ви це ще бачите? Цей рух? Ну, видно, это по общей риторике на самом деле. Мы же следим за разными вещами. Макрон звонил Путину, про разговор ничего сказано не было. Потом звонил Трамп, видимо, это было согласовано. Сегодня французы объявляют о том, что будут введены очень серьезные санкции, причем объявили это без Евросоюза. Потому что в Евросоюзе опять блокирует Словакия, а сейчас там... Обычно это Венгрия делала. 18-й пакет санкций. Франция объявляет о каком-то очень большом, серьезном пакете санкций. Завтра начинается рассмотрение вопроса а, вот, законопроекта Грэма а, в, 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 Сенате, в Сенате США. Явно а, а, меняется позиция Германии. Мерц... Он подходит вплотную вот к, к, к тому, чтобы сказать, что это война с нами, война с Европой, и а, в этой войне, в общем, мы должны, мы должны делать все, чтобы победить. А также видно, что Запад начинает серьезно готовиться к потенциальному, как бы, к продолжению войны. Мы видим просто уже многие действия Евросоюза и НАТО, которые всерьез рассматривают возможность распространения военных действий на территорию стран НАТО уже, скажем, там балтийских стран. То есть очевидно по всему, что. А, мысль о завершении конфликта переговорами, она постепенно отходит на второй план, то есть она перестает быть доминирующей. К сожалению, до сегодняшнего момента, и вот в этом эти претензии могут быть и к Джейку Салливану предъявлены, советнику Байдена, идея, что войну можно завершить переговорами, была главной. Вот сейчас совершенно очевидно, что эта идея еще не умерла, но она перестала быть доминирующей. И это, мне кажется, дает надежду на то, что Запад наконец А, а готов буде сказати три простих слова Україна добідіть. Угу. Пане вам. Каспаров. Дякуємо вам за аналіз цієї ситуації. І нагадаємо нашим глядачам Гаррі Каспаров, голова ініціативи Реню Democracy, був з нами на прямому зв'язку.